Всем привет, с вами Контракт, и мы в какой-то пятой точке. Я не помню, что это за карта. Окей. Вот. А, это мой любимый мир. Да, я тут был, там космический корабль, тут портал в ад, там еще какая-то хрень. там есть алмазов, а тут где-то вот монстры в мой дом. Я, наверное, как-то, типа, лучше все тут разузнать и... или моменту. Для меня это хардкор. Окей. Okay. Давайте же попробуем вспомнить, что я тут делал. Делал. Снежный остров. Это очень большая и крутая карта, которую я не постиг. играю тут. Копай стальное дерево. Вспомни, что тут было. Так, мне нужно твою бесплатную табличку. Где внутренний сундук? А, точно, мне мой надо. Так где-то между этих двух островов гигантский корабль с, с амулазами. Амулаза. Да, мои любимые амулазы. Теперь мне, мне надо вниз. Ну, в смысле, домой. Ну, в смысле. Любой ну, на моем месте сделал бы так же. Это надолго. <laughs> а, черт! А, черт, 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 вышли. Дерьмо! дерьмо на воле. Даже не думайте, у меня дерево. Черт. Да вы достали. А мне это надоело сейчас. Все, ну комит, ну. Дебилоид попрется один на один против чешуиц. Любители Себастьяна, заткнитесь, вас не спрашивали. Ненавижу чешуиц. У увижу еще одну такую хрень. Заряжу на месте. Понятно? Понятно тебе? Тебе понятно? Только что бесплатный бекон просрал. Э, ну ладно. Зато у меня будет гигантский домик. Смотрите, вот это надо будет скоммунизить со всех островов. Ну, если бы поперли, мы на этом острове, вот мы должны землю или что-то связанное с ней, камень какой-нибудь. Не важно. А, я понял, мы должны вот эту дорожку, вот эту вот Ну, вы поняли, за тобой. Был... когда мы поправимся на тот, тот остров, надо какой-нибудь еще спереть, потом еще спереть. Вот насчет... Вот насчет вон того острова. Сейчас я на него ручку показывала. Вот там, вот когда мы пойдем на него, нам надо будет спереть какой-то из этих трех. Или вообще все. Это я точно знаю. Ладно, давайте копать. тут все равно ничего-то ничего нет. Петушок, иди в попку. В смысле, в жопу. Ку. В смысле, к черту. Да, у меня не сварение желудка, и что? Но я все же записываю видео. И... Итак, пошли дальше копать. Копатели онлайн. Не, я не знаю, кто такие копатели онлайн. Почему, ребят? чем, ребята? Вы честно, сошли Кто такие копатели онлайн? Надо будет себе топорик взять. Ну взять, скрафтить. Доступарка от полно с, с жопу. Так, нет. Теперь я пошел. А, это был угля. Он мне сейчас не понадобится. У меня кирки нет. меня супер блок. Ее я настоящий Майнкрафтер. Копать, хм. копать, копать, копать. Копать, копать, копать. Копать. Без копания нет жизни. Мне кажется, такие игры, как Майнкрафт, наподобие этого, при... мотивируют, да, мотивируют на то, чтобы работать. Работать. тогда это... И тогда тебе будут платить. Это больше для старших возрастной группы, лет 18, которые уже ищут работу, И которые будут лисовать. Не, не в этом смысле, я имею в виду, как бы это, как эти называются, ну, которые на деревьях, ну, короче, выжигаете какую-то хрень на деревьях. Я не помню. Я как, не помню, как называется, но ну, простите, но не в том смысле, в котором вы подумали. В рабочей форме. Я не знаю. Нет, не черную белую в полоску. Пошли пингвины. Сейчас все языки меня охоту устроят, да. Давайте на фрост, а он, на вас. Он на вас видит целую снял да, да, он посмел, да, он гад. Да, ненавидьте его, спалите его, меня не трогайте. Сейчас на меня Фрост. Ну, хоть познакомлюсь с ним лично. Ну, как познакомлюсь у меня? не важно, все же, это же весело. Да, да, да. Верстак, палочки. Кирка Ервадей. Начинаем. И начинаем копательный. А -а -а. Ненавижу эту хрень. я как-то сюда заворачиваю. Я не смысл, я реально немножко офигел. Так, теперь надо наверх. Хм, деревце. А не посадить ли мне дерево? О, еще одно дерево. Так, стоп, если у меня... Мне острого не хватает. Если у меня так много деревьев. И символ острова. Вот такое вот дерево. Если у меня так много деревьев, тогда куда мне зачару ставить? Да у меня тут где-то было зачаро. На первом деле я не дом начал строить, а путешествовать. Да. В последнюю очередь я построил дом. И чуть не сдох. Ну, за меня чешуются такие. Ара, чё наношу на с рафаром? подпорты, ара, что ли? Ара. У меня такой. Идите в задницу, ара. Они меня шмяк ара и ара. Ну, на этом, ребята, всем удачи. Всем пока. Тоже.